Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы продолжаем читать эту удивительную книжку. Посмотрите, какие красивые картинки здесь у нас. И птички щебечут, и снегири вот здесь вот. А это рябинка под снегом. И девочка-красавица. Все снегом замело. Это колодец. Девочка пришла за водой. Даже ведро и то обледенело. А сказка называется сегодня у нас «Морозко». Живала, бывала, жил дед, да с другой женой. У деда была дочка, и у бабы была дочка. Все знают, как за мачехой жить. Перевернешься, бита, не довернешься, бита, а родная дочь что не сделает, за все гладят по головке, умница, говорят. Падчерица и скотину поила, кормила, дрова и воду в избу носила, печь топила, избу мила, еще досвету. Ничего, старухе, не угодишь, все не так, все худо. Ветер хоть пошумит, да затихнет, а старая баба расходится, не скоро уймется, вот и мачеха, и придумала падчерицу со свету сжить. «Вези, вези ее, старик, — говорит мужу, — куда хочешь, чтобы мои глаза ее не видели. Вези ее в лес на трескучий мороз». Старик затужил, заплакал, однако делать нечего. «Бабу не переспоришь, — запряг лошадь. Садись, мила дочь, в сани». Повез бездомную в лес, свалил сугроб под большую ель и уехал. Девушка сидит под елью, дрожит, а зноб ее пробирает. Вдруг слышит недалеко морозка, по елкам потрескивает. С елки на елку подскакивает, пощелкивает. Очутился на той ели, под которой девица сидит. И сверху ее спрашивает: «Тепло ли тебе, девица?» «Тепло, морозушка, тепло, батюшка». Морозка стал ниже спускаться, сильнее потрескивает, пощелкивает. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» Она чуть дух переводит. «Тепло, морозушка, тепло, батюшка». Морозка еще ниже спустился, пуще затрещал, сильнее защелкал. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красавица? Тепло ли, лапушка?» Девица окостеневать стала, чуть-чуть языком шевелит. «Ой, тепло, голубчик, морозушка!» Вот сидит девочка у нас, вся замерзла, а сверху мороз, морозка. Все в снегу бело, все деревья, птички тут прыгают, щебечут, зайчики. Один спрятался, а эти выбежали, рябинка опять стоит. Девочка совсем уже замерзла, но говорит: «Ой, тепло, голубчик, морозушка!» Тут морозка сжалится над девицей, окутал ее теплыми шубами, отогрел пуховыми одеялами, а мачеха по ней уже поминки справляет, печет блины и кричит мужу: «Ступай, старый хрыч, вези свою дочь хоронить». Поехал старик в лес, доехал до того места под большой елью, сидит его дочь, веселая, румяная, в соболиной шубе, вся в золоте, в серебре, а около короб стоит с богатыми подарками. Смотрите, какая красавица! Вся наряжена в красивой шубке, шапка красивая у нее, варежки с мехом тоже оторочены. Старик обрадовался, положил все добро в сани, посадил дочь, повез домой. А дома старуха печет блины, а собачка под столом тяв-тяв. Старикова дочь в злате, в серебе везут, а старухину замуж не берут. Старуха бросила ей блин. «Не так тявкаешь, говори, старухину дочь замуж берут, а старикова дочь косточки везут». Собака съест блин и опять тяв-тяв. Старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину замуж не берут. Старуха блин ей кидает
и била ее собачка все свое. Вдруг заскрипели ворота, отворилась дверь в избу, идет падчерица в злате серебре, так и сияет, а за ней несут высокий и тяжелый короб. Старуха глянула и руки врозь. Запрягай, старый хрыч, другую лошадь. Вези, вези мою дочь в лес, да посади на то же место. Старик посадил старухину дочь в сани, повез ее в лес на то же место, вывалил сугроб под высокой елкой и уехал. Старухина дочь сидит, зубами стучит, морозка по лесу потрескивает, с елки на елку попрыгивает, пощелкивает, на старухину дочь поглядывает. Тепло ли тебе, девица? А она ему: ой, студена, не скрипи, не трещи, морозка. Мороз стал ниже спускаться и пуще потрескивать, пощелкивать. Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Ой, руки, ноги отмерзли. Уйди, морозка. Еще ниже спустился морозка, сильнее приударил. Затрещал, защелкал. Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Ой, совсем застудил. Сгинь, пропади, проклятый морозка. Рассердился морозка, да так хватил, что старухина дочь окостенела. Чуть свет старуха посылает мужа: запрягай скорее, старый хрыч. Поезжай за дочерью, привези ее в злате серебре. Старик поехал, а собачка под столом. Тяв-тяв. Старикову дочь женихи возьмут, а старухиной дочери в мешке косточки везут. Старуха кинула ей пирог. Не так тявкаешь, скажи. Старухину дочь в злате серебре везут, а собачка все свое. Тяв-тяв. Старухиной дочери в мешке косточки везут. Соскрипели ворота. Старуха кинулась встречать дочь. Рогожу отвернула, а дочь лежит в санях мертвая. Заголосила старуха: да поздно. Смотрите, какая красивая природа. Деревья все в снегу, домики стоят, дым идет, и луна светит, и звезды, много звезд, да, в небе. Вот такая сказка. А здесь у нас уже следующая сказка «Теремок», которую мы прочитаем в следующий раз. Видите, как надо быть добрым, говорить хорошие слова и не ругаться. Давайте, всего вам доброго и до следующей встречи. До свидания.